Егора Пирсова, общественный деятель, русскоязычные бендеровцы добраться. Донбасс. Но, но Это долго будет. Я предлагаю Я крикнуть: Слава Украине, героям слава! Так, чтобы в Москву Путину! Из Донецка было слышно. Слава Украине! Спираем слава Украине! Слава Украине! Слава! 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 А теперь, а теперь, итак, друзья, очень важно, а теперь более конкретно. Сегодня с этой сцены было много политических лозунгов. Сказано много хорошего, полезного, правильного, но не организационного. Для тех, кто считает, что возможно война России и Украины, они ошибаются. Война уже началась. И победит тот, кого действительно поддержат люди. Согласно социологическим данным, в Донецкой области за единую, унитарную Украину больше 70% людей. <notorious> Одна, едина, соборна Украина! Одна! Едина соборна Украина! Одна! Едина соборна Украина! Одна! Едина соборна, Украина! Одна, едина! соборна Украина! Одна, едина! Сегодня очень хорошо, что собралось около пяти семи тысяч людей. Но это маленькая капелька в море по сравнению с теми, кто поддерживает нас в своих домах, на кухнях, в офисах, в спортзалах. Поэтому сейчас ключевая задача, главная задача объединиться, самоорганизоваться. Идите на работу. Идите домой, разговаривайте с соседями и говорите о том, что очень важно бороться, пропагандировать и выходить на улицы. Если сейчас собралось около пяти тысяч людей, и сюда не пришли эти русскоязычные, да, титушки, то подумайте сами, если в Донецке выйдет 50 и 100 тысяч людей, что с ними будет? Радио. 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 Следующий момент. Ключевая задача организоваться в соцсетях. Я думаю, большинство здесь людей узнало информацию о сегодняшнем митинге именно у соцсетей. из соцсетей. У нас действует группа. Называется группа по состоянию на сейчас с молитвой за Украину. Пожалуйста, следите, заходите в эту группу и прослеживайте новости. Понесли прапор. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! <связь> Ребята, а можно тогда вверх подлезть? Давай, давай, Я давай, давай.